Сейчас хожу по дому, смотрю планировку, чтобы вам это все более детально в ролике донести, и понимаю, что моя теория, она подтверждается. Я всегда озвучиваю в своих роликах, что самая крутая видовая характеристика – это когда есть море и горы. Это прям самое топовое сочетание, а плюс еще, когда это все в рамках закрытого коттеджного поселка, где нету никакого Шанхая, а все выполнено в едином стиле. Посмотрите просто, какая красотища. Это самое крутое сочетание, которое только есть из видовых характеристик. Вот это горы с моих глаз вот так выглядят. И также море. Прям неописуемая красота.